Колдунья была добрая. Она дала женщине ячменное зернышко и сказала: «Посади его в землю и увидишь, что будет». Девочка была маленькая-маленькая, не больше дюйма, поэтому ее и назвали Дюймовочка. Недалеко от дома, где жила Дюймовочка, протекал ручей. Ручей впадал в речку. На ее болотистом берегу жили две жабы. Жаба-мама и жаба-сын. Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Ну вот, поспали, теперь можно и поесть. Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Не буду я спать, надоело. Тогда давай опять есть. Есть надоело. Тогда займись чем-нибудь, поработай. Надоело. Как же тебе надоело, если ты никогда не работал? А мне заранее надоело. А что если тебе учиться чему-нибудь? Не хочу учиться, хочу жениться. Кончился день, наступила ночь. Ночь была теплая, и Дюймовочка спала с открытым окном. Она спала в маленькой кроватке, сделанной из скорлупы грецкого ореха. Голубые фиалки служили ей тюфяком, а покрывалась она лепестком розы. Мирно и тихо спала Дюймовочка. Вдруг... Невеста. Хороша.
Жалко только, что она не зеленая. Ничего, поживет с нами, позеленеет. Отнесу-ка я ее в надежное место, чтобы она от своего счастья не убежала. А свадьбу мы утром сыграем. Приготовься. А чего мне готовиться? Я и так готов. Лучше я посплю. Тебя выдать замуж за своего сына. Я не хочу замуж. Увидишь его, захочешь. Сын мой жених самой высшей квалификации. Красавец весь в меня. Я хочу домой. Глупости. После свадьбы ты будешь жить в нашей квартире. А где вы живете? В трясине. В самом тихом квартале. Утром я вернусь за тобой вместе с сыном. Пока. Вы чувствуете, что? Что вода стала соленой. Действительно. Уж не превращается ли наша речка в море? Только этого не доставало. Давайте посмотрим. Девочка, ты о чем плачешь? Меня хотят выдать замуж. А что же в этом плохого? За жабу! Какой ужас! Так не бывать же этому! И перекусывается. Вот когда пожалеешь, что мы не щуки. Что же делать? Давай, пора жениться. Поесть бы сначала. Уважаемый Рак, не согласитесь ли вы кое-что перекусить? Я уже завтракал. Мы имеем в виду не еду. Необходимо перекусить стебель кувшинки для спасения одной девочки. Я девочками не интересуюсь. Ну поймите, ее хотят выдать насильно замуж. Что же вы сразу мне этого не сказали? Я как раз из тех раков, которые против браков. Я рак-отшельник. Показывайте дорогу. Ну вот, теперь можно и жениться. Показывай дорогу. Это они!
Мое жилище своим жилищем. Давайте жить вместе. А я не помешаю вам? О, это мое самое жгучее желание. Будьте моей женой, обворожительная. Это так неожиданно. Позвольте мне подумать. Я джентльмен и буду ждать, сколько вы пожелаете. А пока разрешите предложить вам прогулку. Кроме меня, вы никому не понравились. Желаю успеха. Все лето прожила бедная дюймовочка одна одинешенька в большом лесу. Она сплела себе из травинок кроватку и подвесила ее под лист лопуха, чтобы ее не замочил дождь. Она ела сладкую цветочную пыльцу и пила росу. Так прошло лето,
прошла и осень, приближалась зима. Простите, я не знала, что здесь кто-то живет. Кто-то? Я вовсе не кто-то, а полевая мышь. А ну-ка, спустись ко мне. Ты почему пляшешь? От холода. А почему же ты шатаешься? От голода. Вот я и согрелась, и наелась. Ну, если ты так мало ешь, оставайся у меня на всю зиму. Будешь мне помогать по хозяйству. Можно к вам? Вам, сосед, всегда можно. В добром ли вы здоровье? Замаялся. А что же вы делали? Богатство свое подсчитывал. Сколько у меня запасов, не подсчитать? Вам помощника нужно. Так ведь он воровать будет. Так ведь это какой помощник? Выйди-ка, девочка, на минутку наружу. Мне с кротом по секрету поговорить нужно. Вот, закутайся в одеяльце, а то замерзнешь. Вам ведь какой помощник нужен? Вам жениться нужно, сосед. Так ведь жену кормить надо. А жены, они, знаете, какие прожорливые. Такие, что и половинкой зернышка сыты бывают. Сказки. Не сказки, а быль. Вот слушайте. Красоты мне не нужно, я все равно ничего не вижу. А вот то, что она мало ест, мне нравится. Хорошо, я подумаю. Половина зернышка в день. В день это немного. Женюсь. А в год? В году 365 дней. По половине зернышка в день. 182 с половиной зерна в год. В год получается не так уж и мало.
Нет, не женюсь. Больше, солнышко, спасибо тебе за все. Будь счастлива. Будь и ты счастлива. Всю весну и все лето и так и эдак прикидывал крот. И, наконец, осенью решил жениться. Девочка, ты родилась под счастливой звездой. Поздравляю. Только что к тебе посватался наш сосед. Через месяц ты станешь женой крота. Ничего, ничего. От счастья не умирает. Жальтесь надо мной, хозяюшка. Не выдавайте меня замуж за крота. Ты с ума сошла? Лучше нашего соседа тебе муж не найти. Слепой, богатый, сокровище, а не муж. Такой дорогой черной шубы, как у него, у самой королевы нет. Я не хочу за крота. Глупости. А будешь плакать, я тебе укушу. Лучше сядь вот сюда и шей приданое. С помощью дюймовочки полевая мышь наняла 4 пауков-ткачей. Готова ли ты, дорогая? Готова, готова. Дорогая, честь имею представить тебе моих друзей. Очень состоятельные кроты. Прошу их любить и жаловать. Дорогая, я решил сделать тебе свадебный подарок. Любое твое желание будет исполнено. Желай. Позвольте мне попрощаться с солнцем. С кем? С солнцем. Ха, какое смешное желание. Не правда ли, состоятельные кроты? Ха-ха-ха. Вы совершенно правы. Солнце – источник тепла и света. А нужен ли слепым свет? Нет. Пожелай что-нибудь другое, дорогая. У меня нет другого желания. Ну что ж, раз уж я обещал, иди попрощайся, но немедленно возвращайся. Чем хотите пока заняться, состоятельные кроты? А что, если нам посчитать и то дело? Пятью пять, 25, пятью восемь, 40, шестью шесть, 36, дважды два, 4.
тебе, Дюймовочка. Куда ты летишь? В теплые края. Возьми меня с собой. С радостью. Поселись в нем, а я буду жить недалеко от тебя, вон там. Вас зовут? Красавица. Дюймовочка. Дюймовочка? Дюймовочка! Ах, какое прекрасное имя! Будьте моей женой, Дюймовочка. Если вы мне откажете, я умру от горя.